Нормально тепло, слышишь, да? Класс. Я говорю, вот это вот. Ну, то есть даже лучше, чем двойная будет. Ну, двойная будет. Чё её вот А, так открывать? да, одинарно. Лучше. И здесь видите, какое плавное горение, да? И как Да, камин, да. и как камин. Да, Видишь, смотришь. как в камине. Я